Привет, малыш! Сейчас мы будем собирать поезд. Помоги мне найти паровозик с цифрой 5. Вот он. Теперь вагончик. Сколько бегемотиков в нем поедет? 1. А сколько здесь черепашек? 2. Правильно. А сколько жирафов? 3. Молодец. Последний вагончик. Кто в него сядет? 1 зебра. А куда же мы поедем? В город. Помоги мне посчитать пассажиров. 1 бегемотик, 2 черепашки, 3 жирафа и 1 зебра. Приехали! Отправим в путешествие еще 1 поезд. Пусть это будет электровоз. Он мощнее. Сколько фламинго поедут кататься? 4. А сколько здесь китов? 1. Сколько пингвинят в 3-м вагончике? 2. Правильно! Возьмем зебру? Нет, она уже каталась. Возьмем обезьянок. Сколько их здесь? Посчитай. 3. Куда мы поедем, машинист? На море! 4 фламинго, 1 кит, 2 пингвина, 3 обезьянки. Очень веселая игра. Привет, малыш. Давай посчитаем до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 цветок. 2 апельсина. 3 лимона. 4 яблока. 5 елочных игрушек. 6 мячиков. 7 воздушных шариков. 8 бантиков. 9 камней. 10 шоколадных конфет.